Скажем так, мы сейчас находимся в процессе отстаивания своей идеи, да, распределенной прибыли и вот дальше какое-то соединение с идеей налога на имущество. Как есть выражение, да, нас критикуют, мы крепчаем. На самом деле это спасибо Минфину, потому что мы действительно получили скажем так, даже осознание дальше преимуществ этой идеи распределенной прибыли. И вот, ну, скажем так, они кристаллизовались. Да? То есть можно разделить на три составляющих. Это администрирование, это ограничение тока капитала и это стимулирование внутреннего инвестирования. То есть не за счет прихода внешнего инвестора, потому что, ну, извините, когда я продал 100 долларов получил гривен, гривны, да, то через день они уже не 100 долларов, а 90. Поэтому это минусовые, это уже убытки, и проще держать деньги за границей в долларах, чем... Поэтому для про иностранного инвестора в, при такой инфляции надо забывать, и мы все-таки настроены на внутреннего инвестора и уменьшение только капитала. Но я хотел бы сейчас это не дискутировать, а именно сосредоточиться на администрировании. В чем идея распределенной прибыли, там, скажем так, Владимир... Где-то очень радужно сказал, что кардинально, да, там не будет проблем с распределенной прибылью с администрированием. Там, скажем так, остается все равно трансферное самообразование. Оно во всем мире сложное. Но главная идея администрирования в нашем случае ⁇ это действительно изменить вот ту парадигму, которая сложилась за 20 лет. Это существование такого понятия, как расход, первичный документ с кучей требований. Если мы пытаемся повторять европейское законодательство, то мы до сих пор почему-то не ввели понятие налоговый инвойс, да, как единственный первичный документ. Мы имеем страшное количество требований, и это, это, скажем так, обычная ситуация, когда налоговая в связи с тем, что водитель не, под, не заполнил все графы в ТТН, оспаривает этот документ как подтверждающий расходы. Переход к финансовому результату, который мы сейчас наблюдаем, вот декларирование 2015 -го года по мнению скажем так многих представителей скажем так скорее всего консалтинговых фирм воспринимался как достижение потому что наконец это у нас не будет отдельного учета это скажем основа финансовый результат но как показало уже декларирование проблемы все равно остались единственное действительно нет связи с хоздеятельностью для цели прибыли она осталась все равно для цели НДС но мы получили целый ряд проблем которые говорят о том, что мы все равно остались в этой же парадигме. Это проблемы с первичными документами. Да, декларирование уже показало, что документы, которые в 2014 году были составлены, в 2015 году не были, в 2014 не были включены, потому что бухгалтер ждал документы, хотел включить в 2015, как обычно, но в 2015 он уже составляется по правилам, финанс, ну, правилам бухучета, и корректировка возможна только за счет уменьшения прибыли, корректировки прибыли. Либо убытки мы там уменьшаем, увеличиваем, либо прибыль. В результате расходы, не попавшие в 2014 год, не могут попасть в 2015. Да, вот мы уже говорим о том, что насколько все равно осталось вот этот подход. Никуда не делать требования к первичным документам, потому что все новые схемы придумываются налоговые. Последнее, это сейчас ей очень помогать стал Верховный суд. Это 205 статья эффективное предпринимательство. И все докатилось до того, что если ваш контрагент подписал там под давлением следователей, а это частая практика, ему говорят, либо это 191 как хищение, да, и там до 12 лет тюрьмы, либо ты подписываешь признание, получаешь условный там какой-то штраф и о том, что ты занимался эффективной деятельностью. теперь Верховный суд говорит, что если есть 205, то все документы первичные, они не могут легализовать деятельность этой компании. Поэтому все ваши расходы и налоговый кредит, до свидания. То есть мы видим, что система, вот эта парадигма, которая существует сегодня, она никак не позволяет нам вырваться из этого круга, и мы все равно остаемся в проблемах оспаривания налоговой нашего теперь будет финансового результата, раньше там определенных расходов, для того, чтобы все равно выполнить, доначислить, все равно получить требования. Проблема, которая всегда была и остается, это доведение Минфином плана сбора. Дальше идет необходимость его выполнения любыми способами. И ответственность налоговая реально так и не появилась. И тоже как бы CEO... Владимир, я прошу прощения, у нас как бы не, не да. так много уже времени. Давайте отреагируем было... Ваше мнение, да, что стоит моё, сделать моё сейчас. Мое мнение, что очень важно принимать распределенную да. прибыль, даже несмотря на то, что возможно произойдет проседание, но потому что это даст все-таки изменение подхода к администрированию, и что поможет действительно перейти в другую плоскость. Это поможет единоналожникам перейти на общую систему, потому что большая часть распределенной при системе распределенной прибыли не будет, в принципе, облагаться, пока не распределяют дивиденды. Когда распределяют, объект очень понятен. Те приравненные платежи, которые предусмотрены на распределенной прибыли, они очень простые. Не то, что простые, они будут, скажем так, у небольшого количества плательщиков. Это топ-100 предприятий, допустим, да, которые будут сталкиваться с этими операциями. То есть мы сужаем лиц, которых необходимо контролировать, остальных отпускаем по сути и создаем вот те условия, когда можно оставлять деньги в бизнесе и расти. И главное, что мы смещаем обложение, действительно начинается смещение обложения от заработной платы к обложению капитала. Потому что на сегодняшний момент сегодняшняя модель позволяет использовать компании для того, чтобы не платить тот же НДФЛ, использовать как до блага имущества компаний. И по сути, контроль налоговый, он должен сместиться в эту плоскость, он должен перейти, и таким образом мы получим смещение базы налогообложения от, скажем так, корпорации, и от давления на зарплату, которую легко контролировать, от давления на выжимание там с каких-то белых плательщиков, на то, что действительно начнется контроль движения капитала и больших компаний, которые сегодня используют текущую схему, имея 400 миллиардов убытков, могут спокойно ну, оптимизироваться. Поэтому, скажем, это важный шаг, и, скажем так, в этой же логике лежит и введение налога на имущество, потому что он действительно позволит перераспределить эти теневые доходы, которые превращаются в квартиры, в машины и прочее, и недообложены, они начнут облагаться в виде налога на имущество справедливого, потому что когда квадратный метр облагается по одной ставке в разных населенных пунктах, да, в Киеве, на центре, на окраине или где-то в области, это тоже неправильно когда простаивает какое-то имущество, потому что оно есть, и это не стимулирует какое-то развитие экономики, а просто ну, так сложилась ситуация, что проще держать в этом имуществе, потому что долларов нет, гривны инфлируют и прочее, и все это на самом деле очень пагусно влияет, и да, это будет экономический стимул начать все-таки двигаться экономике. Как бы считаю, что это правильный шаг, и он действительно поможет сдвинуть ситуацию. Я бы хотела обратить внимание на то, что сегодня много в дискуссиях, как бы и в выступлениях, речь идет о том, какой компенсатор придумать, якобы для проседания налога на прибыль, и в общем-то весь этот страх того, что налог на прибыль не будет собираться в тех объемах, в которых он собирается на сегодняшний день, основан на тех расчетах Минфина, которые были сделаны под проект, предложенный под 3357, страшилка в виде дыры в 200 миллиардов. Я хочу обратить внимание, что по налогу на распределенную прибыль то, каким образом сегодня действуют ограничители да, или так называемые налоговые разницы в части трансфертного ценообразования, ограничения по расходам э, на офшоры, ограничения по процентам. Все эти ограничители на сегодняшний день всего лишь навсего влияют на сам объект, плюс-минус как бы увеличивают объект налогообложения. В связи с чем убыточные предприятия фактически и не платят налог на прибыль. Эти корректировки не приводят к тому, чтобы дополнительно заплатить налог. Принцип распределенной прибыли основан в принципе совсем на другом. Как бы. То есть устанавливая те же платежи в виде приравненных к распределенной прибыли, те же транспорт, правила трансфертного ценообразования, те же правила ограничения по платежам, роялти, пассивным платежам в пользу офшорных компаний, они есть прямым объектом налогообложения. И не надо тут бояться того, что обрезаются как будто бы убытки предприятия и не дают воспользоваться этими убытками. Это априори платеж в пользу собственника. Это приравненным он называется, но он и по своей сути является приравненным платежом. Когда мы занижаем цену на продажу, заводим кредиты под повышенные проценты. То есть это прямой объект. С точки зрения администрирования такого прямого объекта проблем вообще не возникает. Те, кто практикует как бы на рынке как консультанты, как аудиторы, здесь находится. Что такое проверка валютной инспекции? Как правило, это вот приходит валютная инспекция, проверяет операцию. Мы четко знаем, мы тут даже не отбиваем эти вопросы. То есть это легкая проверка конкретной операции с прозрачными и четкими правилами определения вот этого вот объекта как прямого платежа. Поэтому вопросы того, какие компенсаторы надо ввести, могут возникать только лишь в силу нашего перекоса в обществе, перекоса в налогах и перекоса в сборе налога на прибыль, который устанавливается исходя из какой-то налоговой нагрузки, который уплачивается и не возмещается в виде авансовых платежей с налога на дивиденды, либо который продолжает по схеме уплачиваться в счет возмещенного НДС. Поэтому, когда мы говорим о том, что предлагается в формате распределенной прибыли, мы предлагаем прозрачные, четкие и понятные и для плательщиков, и для инвесторов, и для налоговых служб понятный и четкий принцип уплаты и, соответственно, администрирования. Не хочу сказать, что когда эта идея родилась, была презентована в 3357, мне, как там, я еще возглавляю налоговые комитеты общественных советов, и ДФС, и Минфина, ДФС мне сказали, что же вы такое придумали, что теперь каждый школьник это может посчитать. Так вот это есть правильный механизм, и а так оно и должно работать. Что касается сегодняшних норм, они... Это не просто какие-то дискриминационные нормы, да? это перекосы в тех статьях, которые есть, которые предполагают корректировки. И, в принципе, уже все, кто сейчас работает над декларациями по налогу на прибыль, над аудитом, над проверками, мы прекрасно уже понимаем, что перекосы таковы настолько сильные, что на самом деле актуальным вопросом перспективного налогового законодательства, да, мы говорим о распределенной прибыли, но на сегодняшний день очень актуален вопрос в свете того, что подается квартальной отчетности, откорректировать те нормы, которые при всех их сложности администрирования, при всех проблемах еще и содержат явные ляпы и технические недоработки. Спасибо. Добрый день. На сегодняшний день. Я думаю, что нужно искать компромисс, потому что есть фактически две позиции. Есть часть депутатов Верховной Рады, да, которые поддерживают эту идею. Есть Министерство финансов, которое говорит, сори, у меня будет там минус 40 или минус 50 миллиардов. Мы можем продолжать не слышать друг друга, да, а можем все-таки попробовать услышать и предложить какие-то механизмы, возможно, которые позволят найти баланс. То, что механизм нужен, то, что механизм позволит действительно детенизировать экономику. Потому что на сегодняшний день большие в офшорах, маленькие на едином налоге. Но ну, давайте говорить, да, что когда мы предлагаем этот механизм, да, а что с упрощенкой? То есть мы каким-то образом пресекаем стыки этих двух систем, да, то есть, потому что мы же фактически говорим, что мы хотим создать условия, при которых теневой рынок и при которых часть упрощенки, по большому счету, да, спокойно перейдет на ту систему, которую мы предлагаем. И об этом нужно как раз в том числе и говорить. Потому что если и и в том числе за счет этого, на мой взгляд, продавать Минфину, да? что Министерство финансов, ты ведь борешься, ты вот претендуешь там, не знаю, там, с третьей группой что-то, ты очень хочешь, да? а давай найдем компромисс, давайте вот будет налог на распределенную прибыль с одной стороны, а с другой стороны, да, мы скажем, что, наверное, к распределению придется приравнять платежи на упрощенку. Не запрещать упрощенку, не ликвидировать, я понимаю, что кому-то не хочется, но так не бывает. Мы же все умные, то есть если мы создаем модель, мы должны создать ее стерильной. Если мы создаем модель с перетоком, она не работает и оно никому не нужно, друзья. Как бы. да? то есть, если мы даем этот баланс, мы показываем Минфин, да, там фракция, которая стоит, там, да, правительственная. Да, пожалуйста, вы получаете эту опцию. Возможно, нужны какие-то механизмы для того, чтобы не допустить дырку. Да, там, в прошлом году там, Минфин собрал 4 миллиарда да, налога на прибыль. Притом я смотрел. Могу поделиться немножко цифрами. Топ-800 компаний, которые заплатили 90% налога на прибыль в прошлом году, около 30 миллиардов, у них обязательства были по уплате всего 6. То есть 24 это просто шли авансом. Как бы, и, ну, на самом деле сейчас с отменой авансовых платежей очень интересно, что будет с поступлениями. При том, что Минфин под плана порядка 12% не добрал. Да, к тому, что они планировали, не планировали, планировали где-то 39 миллиардов. Вот. И это при том, что налоговая ответствовала, что в прошлом году было переплывано пере, пере, Нет, в целом по системе они да. собрали больше. Но если говорить конкретно по налогу на прибыль, то они не добрали порядка 5 миллиардов гривен от угу. того, что они планировали. Да, то есть есть недобор. Соответственно, заложенные суммы по сбору дальше, но, как на мой взгляд, они их не соберут, особенно в тех условиях, которые есть сейчас. То есть, наверное, сейчас идеальная ситуация для того, чтобы вводить именно там, да, менять правила игры и переходить на налог, на распределенную прибыль. Когда закончится эта Заровщина когда мы все сделаем для того, чтобы она закончилась. Это же диалог, это вот стол, мы садимся, разговариваем. Вот нужно садиться, разговаривать, да, не становиться в позу, что я хочу вот такой законопроект, а я хочу вот такой законопроект, и не слышать друг друга. Да, возможно, брать и идти блоками, говорить, сори, давайте обсуждать там отдельно налог на распределенную прибыль. Возможно, мы найдем здесь компромисс и поведем его отдельно от других вещей, по которым нам сложно найти компромисс. В данном случае мы фактически должны создать модель, при которой мне не нужно там прятаться мне не нужно выводить из страны деньги, а потом заводить их обратно. Потому что я украинский бизнес, и очень часто модель построена как, да? Что я сначала в своей финансовой модели плачу проценты, плачу роялти, а на самом деле я же там ничего не делаю. Я их потом возвращаю в виде инвестиций, несу транзакционные издержки, но так работает мой бизнес. В этой модели государство предложит просто условия, при которых этого не нужно делать. Возможно я с коллегами обсуждал, возможно, непопулярная идея, где бы я видел компромисс. Да? попробовать, да, попробовать показать Министерству финансов. Смотри, у тебя 90% формирует 800 компаний. Давайте попробуем их по какому-то критерию просто забрать. Так как было по ЕСВ. Нравится, не нравится. Был коэффициент для части. И потом через год был для всех да, там существующая ставка. И на самом деле, если бы этого не было, многие возмещались, вот вы на год лишили там честных плательщиков, ничего не сделали. На самом деле, если бы того коэффициента не было, мы бы никогда не перешли к ставке 22. Этого бы просто не было. Да? Игра в длинную позволила как бы да, достичь того результата. Точно так же здесь. Давайте не биться и не говорить, мы хотим сейчас. Давайте скажем, там, переходной период 3 года. В эти три года имеют право определенные компании. Критерий, на мой взгляд, это сумма уплаченного налога. Все, кто за прошлый год заплатил там меньше миллиона гривен, условно, налога на прибыль, имеют право, не обязаны, перейти на эту систему. Кто заплатил больше миллиона или больше пяти, вот, 90, вот эти вот 800 компаний, 90%, это больше пяти миллионов налога на прибыль уплаченного. Они перейдут через три года. Минфин в этом случае не потеряет свой ресурс, получит конфету в виде упрощенки третьей группы. И мы сможем переступить в эти правила, ну, на это поле. Да, получить некую победу тактическую на определенном этапе. Дальше наша задача удержать. Дальше наша задача, возможно, если мы видим хорошие результаты, сказать, что сори, все переходят не в 2020 году, а в 2017 или в 2018 году, как бы, через год. Как бы, да, но шаг за шагом. Потому что мы будем просто продолжать стучаться и не слышать друг друга, и завтра кто-то из нас сядет на место Минфина и будет говорить то же самое. Смотри, у меня минус 40 миллиардов, что вы мне предлагаете? Давайте предложим, что в этих минус эфемерных пусть. Минус 40 не было. Возможно, как вариант, я сидел еще считал, я надеюсь, тут Владимир Котенко может прокомментировать, есть ли такая, какая, такая практика. Когда признать часть прибыли условно распределенной, когда сказать, что да, бизнес, Распределенная, но если ты не распределяешь, раз в год, например, там, я считаю, 5% твоей прибыли, которую ты задекларировал, мы считаем условно распределенной. Нагрузка на уровне 1%. То есть фактически мои там транзакционные издержки, если я решу поиграться по-другому. Да? Но в перспективе это некий ресурс, который мы можем получить уже сейчас, в том числе если мы будем. Ну, и мы рассчитываем на то, что бизнес будет легализировать само что условия выгодные. 1% нагрузки не является страшным. На массе это могут быть ну, достаточно серьезные дополнительные доходы. То есть я все-таки склоняюсь к тому, чтобы искать компромисс и пытаться это, ну, то есть найти понимание да, всех участников процесса между комитетом, между Минфином, поддержать источником денег да, и перешагнуть на существующую модель. Важны также изменения в других сферах и налоги на добавленную стоимость по налогам на зарплату. На самом деле, если мы даже посмотрим то, что сейчас происходит. С введением системы электронного администрирования, снижением, я считаю, что это две связанных вещи все-таки, да, снижением нагрузки на заработную плату, у нас растут поступления по НДС. Точно так же здесь, с переходом на распределенную прибыль, мы же должны понимать, как бы, да, что бизнес, который будет отказываться от непрозрачных правил игры, он будет доплачивать НДС. Переходя вот в эти правила, ну, более честные правила игры, он доплатит, государство выиграет. Просто оно выиграет в НДС и выиграет в налогах на заработную плату. Я 100% хочу поддержать Шемяткина, что в данном случае налог на распределенную прибыль ⁇ это еще и ресурс для инвестиций, для внутренних инвестиций. У бизнеса нет других денег. Кредиты дорогие, инвестиции не приходят. Единственный ресурс сейчас ⁇ это та прибыль, которую я заработал. Кто-то больше, кто-то меньше. Оставьте мне ее. Плюс есть национальная особенность, когда бизнес, один бизнес, он операционную деятельность ведет на одной компании, активы держит на другой. И очень часто у нас что? В одном плюс, в другом минус. Но это один бизнес, это один собственник, это одни люди. Да? Если где-то минус, он вынужден отсюда эту прибыль изъять, и довлить там, где минус. Прибыли нет в реальности. Она есть только на бумаге. Вводя эту систему, мы создаем условия, при которых он может спокойно это делать, опять-таки, не придумывая механизмы, как уклоняться. Если мы этого не предложим, у бизнеса нет нет, нет выбора, он или закрывается, или должен в одном месте взять, что в другое положить, хотя реально прибыли нет. Я по своему опыту могу сказать, что бизнес Абсолютно охотно и нормально платит налоги в ситуации, когда он забирает деньги на потребление. То есть, когда собственник именно изымает деньги из бизнеса, он готов в большинстве случаев расстаться с этими деньгами, потому что он понимает, что это на жизнь, и это не так много в масштабах бизнеса, когда как существует. Когда мы говорим заплати сейчас, а прибыли нет, то мы просто не оставляем выбора и тем самым делаем еще на мой взгляд очень плохую ну, случай, да, потому что когда бизнес маленький, мы уже говорили на упрощенке, когда большой, он в принципе использует там иностранные юрисдикции. Что происходит? Он приходит в четверку, говорит, слушайте, я хочу жить правильно, по-честному, но как-то вот, чтобы... Говорят, прекрасно, мы тебя структурируем сейчас туда, и все, и ты будешь там иметь эффективную нагрузку, там 3%. И что мы можем в Украине предложить? 18 с администрированием не работает, не летит. Разница между 3 и 18 на большом объеме слишком большая. Плюс ему говорят, значит, ты там будешь защищен по праву собственности, там, наследование, все остальное, что есть, безуспорно, как бы, да. И все, мы теряем этого собственника. Мало того, что мы его теряем по доходам компании, мы его еще теряем по доходам персональным. Потому что он потом начинает потреблять там и деньги выводить туда, вместо того, чтобы потреблять здесь. Поэтому заканчивая, как бы, на мой взгляд, распределенная прибыль важна. Я бы не связывал ее сейчас с налогами на имущество. То есть это два разных вопроса, которые нужно разводить. И те не должны абсолютно Отдельно и с точки зрения детинизации украинской экономики, а ключевой ресурс сейчас в тени. То есть наша задача поднять ее с этой тени. да, Механизм является действующим, соответственно хорошим, но нужно просто найти точки соприкосновения с министром финансов. Спасибо большое, Андрей. Вот Владимир, которого назвали, я хотел бы, чтобы за ним сразу вступил Павел Кухта. Да, я быстро я отвечу на технический вопрос, который задал. Андрей, ну да, такие варианты есть, например, на Кипре дивиденды в, в адрес акционеров кипрских резидентов считаются условно распределенными, вернее, 70% накопленной прибыли считается условно распределенной, если она не распределяется больше, чем в течение двух лет. Но потом по факту, и налог уплачивается, облагается, вернее, взносом фонда обороны. Потом, когда дивиденды выплачиваются физически, этот налог кредитуется. Такие варианты есть, они направлены на в нашем при... случае это мог бы быть просто аванс по этому налогу ну, да, есть условно распределенный, соответственно уплачивается налог с него да в данном случае это был бы я очень согласен с комментарием в отношении того что сейчас налог на имущество наверное нужно отделить от обсуждения распределенной прибыли откровенно говоря по итогам обсуждения прозвучало несколько вещей на мой взгляд которые просто нельзя на них нельзя не сакцентировать внимание первое только ли проблемы с администрированием этого налога, в частности, этого налога создают вот те беды, которые, собственно, и заставляют всех жаловаться, плакать. Только ли налог на прибыль вызывает плохое администрирование? Очевидно, нет. И очевидно, что все схемы, которые строят, вернее, приводят к эффекту по налогу на прибыль, они очень часто мотивированы другим. В первую очередь, попыткой сохранить капитал, убежать из страны выйти в иностранную валюту, и это однозначно будет иметь бонусом экономию по налогу на прибыль. Это раз. Поэтому даже варианты с обложенной прибылью с, при сохранении безобразной ситуации в валютном регулировании, они не будут гарантией нормальной работы нефти. Второе наблюдение, кому выгодно, кому этот вариант выгоден, кому он наиболее выгоден. Но Андрей начал. Анализировать, но я думаю, это потребует гораздо больше работы. Де-факто, эта система выгодна реально прибыльным, крупным компаниям, тем, у кого есть прибыль, на которую они могут сэкономить. Будет ли она выгодна тем, кто сейчас является убыточным, ответ очевиден, наверное, не настолько. Будет ли она выгодна тем, кто потенциально мог бы стать плательщиком налога на прибыль, то есть изменить свой статус. Ответ, на мой взгляд, полностью открыт, непонятно. Никто, наверное, сейчас не сможет поручиться за понимание мотивации тех, кто сейчас использует альтернативные системы, от упрощенной до, ну, до вообще теневой. Насколько этот вариант их, их привлечет. Это, конечно, не означает, что этот вариант не имеет права на рассмотрение. И третье, то есть помимо валютного регулирования, помимо понимания мотивации тех, кто мог бы воспринять эту систему и кому она выгодна, есть и третье. Как только начнется более подробная, детальная дискуссия, будем откровенны, в накануне Нового года, накануне этих экспериментов на, на головах плательщиков, наверное, никто внимательно еще, вернее, никто не садился с карандашом и вот так вот не дебатировал по поводу того, какой пункт в модели оставлять распределенным, чем менять, чем добавлять. Такой детальной, детальной, детальной дискуссии оппонентов и сторонников не было, хотя могла быть. Но я у вас уверяю, как только такие дебаты начнутся, что не исключено, что результатом этих компромиссов станет создание чего-то более тяжеловесного, чем нам кажется оно могло бы быть сейчас. Немедленно возникнут вопросы. А вот Андрей предлагает считать условно распределенными платежи всем упрощенцам. Окей, okay, один вариант. Будут всплывать вопросы или идеи сделать контролируемыми для цели ТЦО все операции внутри страны, чего нет сейчас. И масса таких же вариантов будет возникать который нужно будет анализировать в итоге, на мой взгляд, если мы приходим к четвертому вопросу, можно ли того же результата единизация, снабжение ресурсам, финансовым ресурсом, оборотными средствами предприятий? Улучшение администрирования, грубо говоря, если у нас тупые налоговики, мы их не можем заменить, можно ли это как-то побороть помимо полностью отказа от, от, от налога? Так вот, можно ли тех же, за, те же задачи решить другими методами или только вот, теми, которые предлагаются? Я думаю, что на стыке этих разных идей, разных вариантов и родиться что-то более что приемлемое. Спасибо. thank yeah.